Так, народ, всем привет. Hyundai Accent столкнулся с проблемой. Дребезжит сидушка, когда нет пассажирская, когда нету пассажира. Что в общем делаем? Снимаем ее. Я думаю, это просто 4 болта откручиваем. Всем понятно. Вот, снимаем ее. Переворачиваем. Смотрим. Вот здесь на салазках, вот ручку когда отгинаем мы, оп, вот такие штуки стоят. Оп. В общем, смотрите. Взял я термоусадку. Не знаю, правда, насколько ее хватит. Вот. Одел на салазки. С этой стороны я уже сделал. Вот, смотрите. Покажу наглядный пример. Все, болтаю ее. Она мертво стоит. А вот это, слушайте. Вот это стучит. Вот. Сейчас берем, одеваем на вторую. Зажигалкой термоусадку. Вот так вот берем. Одеваем. И зажигалочкой припаливаем. Не знаю, кто-нибудь может еще что-то другое делал. Я видел, шлангочки ставили. Шлангочки никакой не было. Я думаю, шлангочка будет толстая. Но вот термоусадки не знаю, насколько хватит. Насколько хватит. Все, вот так вот все нажал. Лишнее я сейчас подрежу ножнями. Здесь. Оп. Оп. Все. Оп. Отпускаем. И смотрим. Все. Стук исчез. Все, сейчас я их также смажу. Поставлю на машину и все.